as we travel through this world. We leave a trail behind, a trail of suffering and sorrow that disturbs our peace of mind. I think about the people whom I wronged, hurt and scarred. Oh, and I wonder Боже, храни Америку. Yes, I wonder where they are. Some remain, but some are gone. All of us one day shall go. But while my heart still beats, there's one thing I have to know. Футболка. Доброе утро. Доброе утро. Бог есть. Что делает американский флаг в словацком магазине? Я люблю бейсбол. Я тоже. Я теж. Играете? И во Штатах. Только в Штатах. Ездите туда специально, чтобы поиграть в бейсбол? Я там бываю. Я там живу и там родился. Вы очень хорошо говорите по-словацки. Моя мать словачка. 40. 40. Так что, собственно, вы здесь делаете? Приехал на родину своей матери. Пустынная земля. Нет, это прекрасная страна. Действительно прекрасная. Доброе. Что ж. Так, рад с вами. Приятно было познакомиться. А если я приеду в Америку, сыграем вместе? Обязательно. Полок. Марк Полок. Томаш Дубчик. Томаш Дубчик. Я живу в Хьюстоне. Если вдруг там окажетесь, позвоните мне. Мое имя есть в телефонной книге. Полок, я запомню. А я буду захаживать сюда почаще. Хотя бы ради флага и вашей футболки. Нравится футболка? Бог мертв, Ницше. Нет. Я подумал, вы сказали, что нравится. Прошу прощения, я ошибся. Не поймите меня неправильно, но нельзя стоять в такой футболке под американским флагом. Почему? Потому что большинство американцев верят в Бога и флаг. Здесь не Америка. Послушай, я ничего не имею против твоей футболки. И мне было бы все равно, если бы ты только не стоял под флагом. Тогда, может, мне лучше выбросить флаг? Наверное, стоит так и сделать. Чтобы такие люди, как я, не чувствовали себя оскорбленными, зайдя в твой магазин. Или, может, лучше повесить на двери табличку с надписью «Нетолерантным, вход воспрещен». Купи себе новую футболку, малыш. А то носишь дебильную. Мне не нужна новая футболка. Придурок. Никто
Меня так не называют. А мне никто не говорит, что я должен носить. Кроме того, это моя территория. И здесь я могу делать все, что хочу. Я могу сжечь этот чертов флаг, и никто мне ничего не скажет. Ты только что оскорбил меня. И что? Чего ты хочешь? Компенсации? Я хочу извинений. Извинений не будет. Можешь забыть об этом. Но, возможно, я тебе кое-что объясню. Люди, мешающие в одну кучу флаги и Бога, Бога и собственное мнение, называются фанатиками. Мы их уже видели в Афганистане. Они называют себя талибан. Ты сравниваешь меня и талибов? Именно. Только ты не афганец, ты американец. Ах ты, сукин сын! Всего месяц назад моего брата убили в Афганистане. А ты сравниваешь меня с его убийцами? И что? Что я могу поделать? Ты думаешь, тебе одному больно? Мою собаку убили 2 месяца назад в Пьештане. Сначала ты сравнил меня с убийцами моего брата, а теперь ты сравниваешь моего брата с гребаной собакой? Сними его. Дай сюда. Давай. Эй! Это не ограбление. Мы просто дискутируем. Посмотрите на меня. Опустите руки. Я сказал, опустите руки. Продолжайте, что вы там делали. Я сказал, продолжай выбирать покупки. Здравствуйте, меня зовут Томас Дубчик. Я звоню из магазина в Лазорно. В моем магазине раненый человек. Вы могли бы прислать скорую? Нет, это не настолько серьезно, но... Рана кровоточит. Хорошо, спасибо. Бог мертв, Ницше. Нет, это Ницше мертв, Бог. Wash away all cares and pains, but one thing I have to know: one peace, peace, one peace, peace. Ever be found in this world? If sin, if sin, if sin, if sin, if something beloved is, you will peace, will peace, will peace, will peace. Love, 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 love.
along the way.